Ну все, поехали. Получил посылочку. Ждал практически два месяца, 44 дня прошло. Здесь планшет PIPA S3. И к нему немножко комплектующих. Так, распечатываем. Ну, долгожданная посылочка. Так, чехольчик под кожу сделанный. Вот ну, такой чехольчик. Ну такой мягенький, так тактильно, хорошо прошитый вроде все. Раз. Так. Чехольчик номер два. Под 7-дюймовый. Брали под этот... На видео оказался посветлее. Оказался он голубого, будет более цвета. Такой вот. Подвигается здесь эта штука. Ладно. Короче, как-то так. Дальше. HDMI кабель. Брау. Вот вроде такой кабелек. Защиты. В броне в такой симпатичный. Дальше. К самому главному приходим. Что тут у нас? Наклейка еще на него подарочек, наверное, или что, я уже не помню. Вот сам планшетник. Торвистый уже. Так, ну что это у нас такое? Это у нас наушники, вакуумные наушнички, Пипо, родные Пипо. Так, что, USB... А, вот кабель. Так. И... USB кабель. И зарядка. Так, а где только сама зарядка, непонятно пока. Наверное, через... Но... должен быть USB, наверное, внутри. Так, открываем. Приклеилась. Блин. Что это за издевательство такое? Такая вот коробочка. В принципе, на ней много чего не написано. Android 4.1, Wi-Fi, microSD, Full HD, там все дела. S3, 8 гигабайт. Ну, это так. Теперь самое главное. Вот такая вот упаковка. Хорошая довольно-таки. Реально хорошая. Тут ничего точно не Внутри еще одна пленка. Ну это вообще подарок хороший. Еще одна пленка. Такая поплотнее, чем та была. Не знаю, что это. Какая-то АТ... а, АТК что это у них их... Мануальчик. Ну, походу, тупо на китайском. Все на китайском. Так, а как же это вскрывается все дело? Ага. Вот ну, тут все прекрасно видно. Вот сам планшет. Ну, могу сказать так, тяжеленький. Такой беленький. Корпус пластик. Холодненький, ну, походу пластик, да. Вот это стекло, точно стекло. Пленочка наклеена плохо, но это, наверное, пленочка, которая для перевозки, не знаю, есть ли там такая пленочка. Попробуем включить. Так, ну что, не знаю, буду обзор пока. Микро SD карточки, USB, HDMI, наушники.